Так, перед нами ноутбук. Но ноутбук это имеется в виду не тот, который мы купили с Алишки. Мы купили процессор. Вот он. P9600 для этого ноутбука. Сейчас мы что сделаем? Во-первых, ну что, как полагается, все взвесим. Вот. Проверим, сколько он загружался ноутбук до апгрейда, после апгрейда. Для этих целей у нас секундомер есть. Так, ну что ж, давайте. Посылка 23 грамма. Как видим, ничего не повреждено. Так, видите, 23 грамма. Заявлено у нас 22. Ну да ладно. На полграмма нам не жалко. Что ж, давайте вскроем. Проверим, что у нас внутри. Что за проц. Так, давайте проверяем. Повреждений никаких нету. Все нормально, по фэншую. Так, открываем. Да, вот он сам проц. Упакован очень хорошо. Тут грех жаловаться. Взяли, даже это подложили. Термопасту. Так, сам проц. Так, сам проц у нас, видите, вот упаковка 11 грамм. Смотрим визуально, что он себя представляет. Ну, претензий нет к внешнему виду. То есть, видите, P9600, как и заказывали. Так, SL. Вот и модель степпинг. Так, переворачиваем. Немножко термопасты здесь. Но это мы отмоем. Ножки так-то все целые. Вот что значит правильно написать запрос на покупку. Ну, термопасту мы отмоем, ладно. Так, ладно. Итак, вот у нас секундомер. Сейчас мы включим ноутбук. Запустим тесты. Сейчас, смотрите. Зайдем в BIOS. Так, F1, F2, что ли, по-моему. Ctrl-Alt-Delete-T. F1, F2, F10, что ли, как-то. Да, вот. Смотрите, у нас там стоит процессор T5900. Вот, частота 2,2 ГГц. Ссылки вот на этот процессор я дам. Вот, у него 6 мегабайт кэш, у этого, по-моему, то ли 2 всего лишь. T5900. Вот версия BIOS, 208. Итак, мы в BIOS все данные списали. То есть 4 гигабайта. Вот. Что мы делаем? Давайте снова запустим ноутбук. Ах ты, елки-палки, подождите. И засекем время. Поехали. А у тебя что, получается, продолжать загружаться, да? Загрузка файла. Ну ладно, фиксим. Мы еще раз сделаем потом перезагрузку контрольную. Ну, 2-3 загрузки сделаем.
О, средства восстановления, что за фигня? Такого не было. Итак, запускаем. Да что ты зараза не запустил? Так. Итак, сейчас поставим на перезагрузку. И как загрузится BIOS, мы стартанем время, чтобы определить, сколько по времени загружался ноутбук со старым процессором. Как видим, завершение работы не так уж и быстро идет. Сейчас подождите, чтобы вам было видно время. Уже прошло 30 секунд, а мы только завершаем работу. Еще ничего не было загружено. Даже больше, уже минута. Минута, и мы только выключаемся. Сейчас минута ровно прошла. Но мы еще, правда, оценим время завершения работы, тоже интересно. Ага, поехали. Вот включается ноутбук. Время загрузки засекаем. Полную загрузку будем считать, когда появится рабочий стол. Ага. Рабочий стол появился. Загрузка около минуты. Так, мы отменим. Так, какая-то ошибка, нахрен с ним. Видите, еще колесо крутится, система занята. Ну, будем считать все. Минута 20 секунд. Ладно. То есть со старым процессором система загружалась за минуту 20 секунд. Так, заходим смотреть в панель управления. А, вот, только музыка заиграла. Ну, минута 30, ладно. Давайте зайдем в систему и оценим производительность. Вот видите? Индекс производительности. Давайте повторим оценку. Сейчас я поставлю на паузу. И под конец я снова включу. Угу. Ну вот, сейчас будет результат. Вот такой вот мы результат получили. Видите?
5,5. Это процессор. Давайте теперь сейчас что сделаем. Запустим AIDA. Диск. Нет, у нас здесь нету. Вот я закачал программку AIDA. Давайте запустим, проверим, какие он нам характеристики даст. Запускаем. Надо было вообще время засечь, сколько она будет запускаться, программку. Хотя ладно, фиксим. Так, смотрим, видите, какой у нас ЦП стоит. Стоит Т5 900, 2,2 ГГц. Вот, кэш всего лишь 2 мегабайта. По сравнению с P9600, там 6 мегабайт. И частота выше. И, к сожалению, у этого процессора тепловыделение, мы посмотрели по характеристикам, там получается 35 Вт, а у P9600 всего лишь 25. Так, что нам еще надо сделать? Ну, в принципе, все. Это, что мы хотели акцентировать внимание, это на процессоре, который стоит. Дальше нам что надо будет сделать? Поставить свежий BIOS на ноутбук. Вот. Как это делать, я пока сейчас отключу. Проверю, нужно ли вообще обновление. Если не нужно, мы будем сразу же менять процессор. И потом также проводить характеристики. Основная другая аппаратная часть, там память, жесткий диск, меняться не будет. Поэтому я вам покажу для истории, чтобы было. Память, системная плата. Так. Вот это нам не надо тогда. Ну вот это пока все. Так, ставлю сейчас я на паузу и проверяю, нужно ли обновлять BIOS. Итак, вот я вышел на официальный сайт. Вот здесь предлагается BIOS. Помните, у нас была 208 версия. А тут последняя 211. Смотрим, что были, какие изменения. Ага. Ну, как видим, не таких существенных, но поддержки новых процессоров нет. Но здесь, видите, глобальное изменение, полное изменение BIOS. Видите, firmware change. Ну что ж, скачаем последнюю версию BIOS. Вот. И качаем программу распаковщик. И еще самое главное, при обновлении не забываем отключать антивирусы. Так, это мы скачали. И надо, смотрите, скачать нам. Вот они, утилиты. Так, смотрим. Нам нужно, который будет... Вот она. Так, я установил программу прошивальщик. Вот я указываю, какую версию, видите, 211. Ага. Так, вот он, смотрите, что файл BIOS правильно. Видите, если он пишет правильно, то если можно обновляться. У нас, смотрите, версия была, видите, 208. Сейчас я вам увеличу. А мы обновляемся до 211. Если бы у вас версия BIOS была неправильно, он бы выдал бы ошибку. Вот, видите? Все, начинаем это устанавливать. Самое главное, чтобы в этот момент не забрали бы электричество.
И самое главное, обновляйте всегда BIOS со старым процессором, с которым у вас работает. Никогда не обновляйте с новым, чтобы не было никаких ошибок. Все, BIOS обновлен. Давайте перезагрузимся. И зайдем в BIOS BIOS и проверим. Сейчас я увеличу. Там F2, по-моему, или F10. Кстати, завершает работу. Надо было еще засечь, сколько по времени. Ну, прибавим 5 секунд. Так. Ага. Теперь смотрите, видите, версия 211, не 208. Вот так вот. BIOS удачно обновлен. Это хорошо. Так, ну все, выходим. Без всяких сохранений. Просто проверил работоспособность. Давайте засекать. Как заиграет музыка, значит винда загрузилась. То есть добавим еще 3 секунды на то, что я вот пытался узнать время. Ну, в принципе, на видео видно будет. Так, здесь нажмем отмену. Фиксим, это ошибка какая-то. И вот как заиграет музыка, будем считать, винда загрузилась. То есть 1,5 минуты надо на то, чтобы загрузился ноутбук. Ну что ж, винда грузится, пока работает. Что мы сейчас должны сделать? Сейчас мы будем разбирать ноут, ну и ставить процессор. Все, делаем полное выключение. Делаем завершение работы. И пока на этом все. Вот пошло завершение. На видео тоже сейчас будет видно, сколько он будет завершать. Это тоже будет 1,5 минуты за это завершать. Угу. Итак, перед нами ноутбук. И процессор. А куда дел процессор? Вот он. Нет. И где-то процессор, который я должен вставить. Так, ну вот, что мы... Че? Вон он, наверное. Да, и вот перед нами волшебный процессор, который мы должны установить в ноутбук. Сейчас я откручу пару винтов, поставлю на паузу и продолжим. Так, посмотрим, за сколько я его разберу.
Давай-ка сейчас батарею вытащим. Чтобы как можно... Такс. Лишнее. Куда он там? Сюда, по-моему. Батарею убрали. Вот. Ну все, пока ставим на паузу. Я думаю, дальше неинтересно будет. Буду чистить. Сейчас покручу. Вот так вот говорится на ноутбуке. Они не самые, так скажем, страшные синхабрейды. Хорошо, когда у вас крышку здесь напротив оперативить. Как у меня с ноутбуком. Нам оперативить можно проблема. А здесь, видите, практически всю крышку надо. Ну, крышку, вот крышку снять. А если нам придется вот здесь снимать, там снимать. Даже вот так вот. Сейчас буду отвинчивать вот эти винты. Я думаю, крышка отойдет. Нам, похоже, еще хард придется откручивать, вот. Потому что, видите, крышка держится. Вот она. Сейчас я увеличу. Короче, разбирать тут и разбирать. Сейчас я вам продемонстрирую. Вот он, видите? Так что пока так. Потихоньку, но разбираем. Откручиваем жесткий диск. Так, вытаскиваем. Все правильно. Заодно почистим контакты, сделаем профилактику. Seagate, Momentum. Ну что есть, то есть. Вот он уже виднеется плата. Это значит, что мы все ближе и ближе к цели. Вот, как видим, враг не сдается. То есть, видите, крышка крепится вот здесь еще. И вот здесь. Вот здесь, то есть вот она. То есть вот этот корпус. Ну, скорее всего, нам, может быть, винты еще здесь надо открутить, но это мы посмотрим. Вот здесь еще открутим. И здесь. Так что пока так. Начинаем. Короткий винт. Так, надо будет магнитную отвертку купить. О, тут уже длинный пошел. Это значит, у нас там в какой-нибудь он втулку упирается. Так, смотрим дальше. Ну-ка, смотрим, приподнимаем корпус. А, стоп, кстати, видите, вот он. Нет, скорее всего, не придется. Вот она, длина пошла. Так, ну я сейчас пока остановлю и посмотрю, как дальше нам надо обойтись. Скорее всего, вот можно уже снимать. Ну вот, разобрались. Смотрите, что делаем. Берем крышку. Опа. И все. Она уходит в сторону. Значит, я все-таки правильно. Вот здесь мы винты открутили. Вот они, видите? Вот. Вот и вот. Вот. И остается, видите, нам только снять крышку. Как-то она тут хитро снимается. А, во. Сейчас мы сообразим. Во, все, мы достигли цели. Здесь у нас видеокарта, здесь у нас процессор. И вот видите, придется сделать чистку. И вот что мы видим. Видите, вот он сам процессор, вот тут стоит. Вот нам то, что мы должны поставить. Это есть 9600. Сейчас я вам покажу. Вот степпинг P9600. А вот который сокет. Сейчас я вам покажу. Сокет 478MN PGA. То есть, видите, он разборный. Кстати, сюда уже кто-то лазил. Вот уже винт снимали. Вот. К сожалению, система охлаждения, видите, какая ущербная у всех ноутбуков. Вот. То есть, видите, всего одна теплотрубка идет и все. В
компьютерах там можно извратиться как хотите, любую поставить, а здесь, к сожалению, ограничено пространство. Некоторые умельцы сами ребра дополнительные ставят вот сюда вот. Ну, в принципе, эта штука лучше, чем, например, вот такая вот система. Вот. И мы дополнительно что заказали? Вот этот проц обладает меньшим тепловыделением, 25 Вт против вот 35. И надо сказать, чем меньше тепловыделения внутри, тем лучше. Как видите, всего одна теплотрубка и все на этом. Заодно всем рекомендую, тем, кто делает там, допустим, ремонт или замену, меняйте батарейки сразу. Потому что по прошествии 7 лет, 6, у них там остаток намного меньше остался. 3-вольтовая CR 2032 стандартная батарейка. Вот смотрите. Так. Ну вот оперативка я почистил. Вот модуль радиосвязи, по-моему, Bluetooth, не знаю, вот видеокарта стоит. Термопасту, конечно, мы не будем использовать вот эту, а мы будем использовать хорошую. Так, сейчас мы посмотрим, как добраться до батарейки. Сначала до процессора, а потом до батарейки. Вот. Ну все, пока я сейчас ставлю. Так, итак, откручиваем последний винт. Вот он. Видите, здесь все снял. Потом будем с чипсета откручивать. Винты стандартные. Так, откручиваем с чипсета и, по-моему, больше нам ничего не мешает. А, нет, вот виноват. Вот еще тут система охлаждения. Вот это она должна вся сняться. Так, готово. И вот здесь. Надо аккуратно, чтобы ничего не повредить. Вот как недостаток, видите, меняется система охлаждения. В смысле, не меняется, а вот снимается. И снимается отсюда. Придется вот все здесь перемазывать. Вот это большой недостаток, к сожалению. Так, пробуем. Что-то нас еще держит. Давайте убедимся, что больше ничего не держит. Сейчас убедимся. Так, или тут приклеено. Что-то... А, подождите. Здесь-то я вроде все открутил. Но здесь открутил. Давайте проверять. Нам поломки ни к чему. Резина. Сейчас ставим пока на паузу. Вот мы одного засранца пропустили. Вот тут винт сидит. Да, вот он нам тут портит всю погоду. Так. Вот уже что-то... Но все равно не открывается. А почему? Что держит? Такое ощущение, что... Здесь-то я уже открутил. Ну-ка. А, Вова пошло. Но все равно. Может быть и здесь, с той стороны. Вон он, да. Видите, винт проглядел. Вот он, видите, еще тут. Хитрожоп сидят. Вот так вот. Откручиваем. Вот такая вот система охлаждения. По возможности, у кого есть возможность, менять надо тоже вот это, если... Да, вот видите, пошел. Упирается. Ну да, тут. Здесь вот так вот, да. То есть, смотрите, надо вот это снять. Ну, сейчас мы снимем. Это турбинка такая, да.
связь выкрутил. Так, сейчас, наверное, надо их вытащить. И она тогда вот так вот снимется. Так, ну вот, видите, она просто прилипла. И мы уже на полпути к победе. Так, не забыть вот тут снять. Потому что... О, видите? Чпокс. И где-то вот здесь что-то еще мешает, но... Чувствую, мы сейчас поборемся. Осталось чуток. Чуток мальского. Скорее всего, вот здесь тоже отстегивается. Да, специально. Вот она, видите, гребенка. И вот такая вещь. Аккуратненько. Вот так вот. И аккуратно, чтобы, видите, не порезать ничего. Ага, просто прилипло. Вот так вот. Итак, у нас сейчас важный момент. Войдет ли вот этот проц вот сюда? Мы все волнуемся, конечно. Вот что интересно будет, если не войдет, да? По форме он похож. По сокету тоже похож. Потому что в интернете я смотрел. Вот он, видите? А, нет, наоборот, вот. Так, осторожно. Перед спиртом протру, на термопасту посадил. Так, как он открывается? Смотрим. Берется. Вот видите, тут замочек, а здесь нет. Что мы должны сделать? Скрутануть его. Так, в какую сторону-то надо крутануть? О, видите? Опа. А, ну вон собачка ходит. Все. Проц вытаскивается. Вытаскивается хорошо. Смотрим. По разъему совпадает. Уже хорошо. Сейчас я его спиртом промою и вставим. Итак, не забываем перед установкой. Не поленитесь, протрите спиртом. Никто не знает, как он вся там, какие отпечатки, как брали его. Так-то он вымытый был, но, знаете, хуже не будет. И аккуратненько так. Тут немножко, видите, скривился. Сейчас мы выпрямим. Видите? Сейчас выпрямим. Ну, почти прямая. Так, готово. На всякий случай крышку вымоем. Ну, смотрим. Проц вроде без подгорелостей. То иногда бывает, приходят жареные такие, как из сковородки их доставали. Так, ладно. Продуваем. И попытаемся поставить. Самое главное это поставить. Так. Давайте для сравнения, для истории сравним, какой был. Это был. Сейчас он сфокусируется. Видите, 2,2 ГГц, 2 мегабайта кэш, 800 шина. Станет 6 мегабайт кэш, это в 3 раза, и шина 1066. Производительность должна быть. Проц все-таки посерьезней.
И хорошо по тепловыделению намного меньше. Ну, намного, на 30% заявлено. Так, как ставить-то? Большой вопрос. Как мы видим, ключ вот он. По ключу. Где-то у нас тут... О, видите? Самое главное вошло. Это уже полбеды. Вот. Прижимаем немножечко. И... Сейчас я отвертку на реверс поставлю. Так, ну вот я установил процессор. Сейчас мы что сделаем? Не забываем. Потом... Видите, вот так. Опа. Замочек. Он, по-моему, правильно был. До конца, видите? Опа. Идет до конца. Ну что ж, этот процессор становится историей. Вот. Ну, что, как, впрочем, и тот скоро. Вот. Но главное, чтобы он немножко поработал. Теперь собираем в обратном порядке, но не до конца, так скажем. Сейчас я старую термопасту уберу. Она прижалась, видите? Так как он, вот видите, вот это обязательно убрать. Почему? Потому что у нас, видите, форма другая здесь. Квадрат, видите, разный. Поэтому здесь придется скребыкать, посадить временно и потом стартануть. Сейчас я уберу, посажу и продолжим. Обратите внимание, как запеклась термопаста. Придется, вот видите, скребыкивать. Термопаста это не самое лучшее. Почему? Потому что она, когда застывает, лучше какую-нибудь хорошую использовать, а это дешевые. Припекается вот так вот, и все, потом не отдерешь. Главное бы к процу плотно прижималось, а то я сейчас поставлю откисать. Вот видите, пытаюсь оттереть, вот механически сколько мог удалил. Здесь лучше, конечно, растворителем вот это все, термопасту. Не скорябать, чтобы поверхность была ровной. Поэтому острые предметы, особенно ножи, здесь не подойдут. Вот. Потому что у вас будут глубокие царапины. А чем меньше царапин, тем лучше. Так что по возможности либо растворителем, спиртами всяким, вот это надо все убрать. Чтобы это было чистые, ровные поверхности, блестящие. Видите, все меньше, меньше, меньше. Видите, я отмыл пластину. К сожалению, без царапок не обошлось, но они не глубокие. Вот. Потому что так и въелось, растворителя не было. Но главное, пластина ровная, чистая. Чтобы никаких не было там таких маленьких точек, потому что может плотно не присесть. Ну что ж, сейчас нанесем обычную термопасту и начинаем присобачивать. Итак, наносим остатки термопасты. Должно быть тут. Ага, да, пошла. Сейчас, минуточку. Это у меня с хороших кулеров, из дорогих. Ну а сейчас главное, чтобы тестануть, что он запускается. Так. И сюда сейчас нанесем. Вот обратите внимание, скорее всего систему тут придется заменить. Видите, здесь не сваркой сделано, а какая-то терможвачка сидит. Сейчас он сфокусируется. Вот это мне не нравится. Ходит, видите? Вот. Посмотрим, если найду где-нибудь в Китае, я заменю эту систему охлаждения. Может, что-то получше. Сейчас мы пытаемся ставить. По-моему, вот здесь было, да? Вот так вот.
Сейчас, минуточку. Вот это снизу, что ли, вот это. Вот эту вентилюшку. Сейчас мы подделим. Самое главное, ничего здесь не срезать. Так. Это нормально. Вот, видите, села. И сейчас вот это мы подденем. Ах, там аккуратно. Сейчас я возьму что-нибудь таким подделу. Чтобы термопаст не размазать. Вот. Так, сейчас винты будем сажать. Сажаем по одному. Сажаем. Сначала сюда. Сейчас я на крестовую отвертку посажу. Начинаем потихоньку прикручивать. Хорошо, надо магнитную отвертку в следующий раз возьму. С этой не есть гуд. Так, готово. По одной. Там главное, что не перегреть чип. Нам хотят на парсек включить. Ах ты, зараза. Сейчас придется. Вот так. Следующий винт. Так. Так как у нас чипсет горячий, здесь шутить нельзя. У нас вот сюда идет. Здесь мы придумаем как. Здесь надо поддеть аккуратненько. Сейчас, минуточку. Так, сейчас пока ставлю на паузу, прикручиваю. Что, докручиваем винты. Пока наживили. Тут самое главное не перестараться. Готово. Здесь нормально. Посадил. Здесь. Готово. Готово. Все, теперь подключаемся и проверяем. Так, осталось вот это закрепить. Готово. Уж что было, тем так поддел. Здесь вот защелкнулось. Вроде бы да, сейчас. Готово.
ну что ж, убираем все лишнее. Здесь вроде ничего не задевает. Не, нам сейчас жесткий не надо. Мы сейчас что сделаем? Перевернем, подключим. Итак, наступает момент истины. Я вот ноутбук поставил боком. Подключаем сюда. И пробуем включить. Вот у нас включалка. Что-то ничего не происходит. Ну-ка. Пока ничего. Давлю. Блин, сейчас винты выльются. А что-то надо же. Так, ладно. Мы включили ноутбук. Видите, процессор P9600. BIOS его определил. В версии мы BIOS, видите, он 211. То есть версия уже максимальная, больше мы ничего не сделаем. И проц поставили P9600. Так, ну что, давайте выходим из него. Сейчас я попробую взять секундомер и посмотреть, как у нас. Сейчас я вот сбросил. Так, и давайте я сейчас его уведу. И попробуем загрузить. Так, выходим без всяких изменений. Индексит. Окей, поехали. Три секунды. То есть у нас тогда, помните, не менее чем полторы минуты загружался ноутбук до того, как была аудиозаставка. Видите, тут уже за 20 секунд только появился экран. Аж за 30. И сейчас смотрим, когда будет звук. Так, здесь жмем Cancel.